зайчиком, пушистым зайчиком, хрупкою деточкой. Или не будь со мной праздником, кнутом и пряником, самой большой бедой. Или не будь со мной, будь или не будь, делай же что-нибудь, будь или не будь, будь или не будь. Вон из моего дома! Ну чего, может, чайком угостите? Ну-ка, подвинься, пузырь. А вот и наш Гарри. С днем рождения. Вот я тебе подарок принес. Я на него вроде бы как бы сел. Но ведь он ничего, правда? Простите, но вы кто? Рубиус Хагрид, хранитель ключей и лесник Хогвартса. Дорогой я записил, и в доме лесника я на человека попросил, с улыбкой добродушной скорее меня отпустил, и жестом дружелюбным на ужин пригласил. Эй! Пускай дома будет, я ни в чем не откажу, я ни в чем не откажу, я ни в чем не откажу. Эй! Много бывает, сколько коль желаешь, расскажу, коль желаешь, расскажу. Но ты про Хогвартс, естественно, слышал? Извините, нет. Извините? Это они должны извиняться. И ты не знаешь, кем были твои родители? Нет, не знаю. Ты что, вообще ничего не знаешь? Кое-что я знаю. Математику, например, и разные другие вещи. Гарри, ты волшебник. Еще какой. Понял? Да нет, я Гарри. Просто Гарри. Послушай, просто Гарри. Это письмо – приглашение учиться в лучшей школе волшебства и чародейства. В Хогвартсе. Понимаешь? Я рожден в семье волшебников. Как это может быть правдой? Пойдем отсюда, Гарри. Нам еще много надо успеть купить. Или ты хочешь остаться? Но что именно интересно? Обычно Феникс отдает только одно перо из своего хвоста. Но в вашем случае он отдал два. Родная сестра этой палочки оставила вам этот шрам. Тот, чье имя называть нельзя, такой же палочкой сотворил много великих дел. Да, ужасно, но все же великих. Думаю, мы и от вас должны ждать великих свершений. Удачи вам, мистер Поттер. А вот и профессор Квирл, твой будущий преподаватель в Хогвартсе. Летит моя тень далеко, далеко. Подо мной плывут города, надо мной сверкает звезда. Высоко, высоко. Польщен встречи с вами. Какой раздел магии вы преподаете, профессор? Защита от темных искусств, Поттер. До встречи в школе. Хагрид, скажи мне, что произошло с моими родителями? Кто оставил мне этот шрам?
Почему меня все знают? Гарри, не все волшебники добрые. Так вот, один волшебник — Волан-де-Морт. Волан-де-Морт? Не произноси это имя, оно до сих пор всех пугает. Когда сам знаешь, кто был у власти, твои родители не перешли на его сторону. 10 лет назад он пришел в ваш дом и убил их, а потом пытался убить тебя. Пожалуйста, проходите. Вы не подскажете, где находится платформа? 9 и 3/4. 9 и 3/4? Думаешь, это смешно? Платформа 9 и 3/4. Солнце 21 века, над планетой нашей взойти. Солнце 21 века, лучше детей отведи. Неудачи, беды, ненастья, 21 век не пусти. Сердце, дружбы, радости, счастья, помоги скорее прорасти. Начало учебного года. Но сначала вас разделят на факультеты: Гриффиндор, Когтевран, Пуффендуй и Слизерин. За успехи вы получаете очки. За нарушение правил вы будете их терять. В конце года каждый факультет, набравший наибольшее количество очков, награждается Тремом. Простите. Церемония отбора начнется через несколько минут. Смотрите, кто приехал с нами в Хогвартс. Сам Гарри Поттер. Гарри Поттер? Это Крэб и Гойл. А я Малфой. Драко Малфой. А ты, должно быть, Уизли. Я слышал про вас. Твои родители рожают больше детей, чем могут себе позволить. Не все семьи волшебников одинаковые, Поттер. Себе неправильных друзей, Поттер. Знаешь, про меня тоже можно сказать неправильный. Я сам разберусь, с кем мне следует дружить, а с кем нет. Дети, проходите в зал. И прежде чем мы начнем, профессор Дамблдор хотел бы сказать несколько слов. Шляпа укажет вам ваш факультет. Кто ошибется, кто угадает, разное счастье нам выпадает. Часто простое кажется вздорным, черное белым, белое черным. Мы выбираем, нас выбирают, как это часто не совпадает. Я за тобой следую тенью, я привыкаю к несовпадению. Начнем. Грейнджер, Гермиона. О, нет. Так, расслабься. Она, похоже, чокнутая немного. О, все ясно. Ну, конечно, решено. Гриффиндор.
волшебник Сулейман. Все по-честному, без обмана. Все по-честному, без обмана. Волшебник Сулейман. Все. Лекция про вампиров. Закаляйся, если хочешь быть здоров, постарайся позабыть про докторов. Водой холодной обливайся, если хочешь быть здоров. Малфой предатель и последняя сволочь. Снег хромал. Он шел с 3-го этажа. Думаешь, его укусила трехголовая собака? А вдруг он хочет украсть то, что она охраняет? Он, конечно, не очень приятный человек, но сомневаюсь, что он стал бы пытаться украсть то, что прячут в замке Дамблдор. Тебя послушать? Так все преподаватели святые. Надо предупредить кого-нибудь из учителей. Пойдем к Хагриду. Хагрид, мы только что узнали, что Снег... Профессор Снег. Хорошо, профессор Снег пытается украсть то, что охраняет трехголовый пес на 3-м этаже. А откуда вы узнали про Пушка? Его зовут Пушок? Правда он милый? То, что вы говорите про профессора Снега, ерунда. Он один из учителей и охраняет то, что спрятано на 3-м этаже. Не надо заниматься этим, ребята. Дело касается только профессора Дамблдора и Николаса Фламеля. Николаса Фламеля? Упс. Ребята, запомните, я вам этого не говорил. Сегодня будет волшебный вечер, свечи погаснут вдруг. Неважно, кто встречен, кто не замечен, мы замыкаем круг. Давай в этот вечер снимем маски, останемся в лицах. Я сказал, сегодня мне обещают сказку в твоих глазах. Нужно идти в библиотеку. Ночью? Мы там и днем-то ничего про Николаса Фламеля не смогли бы найти. Там есть запретная секция, куда ученикам нельзя ходить. Тебе надо пойти туда, Гарри. Будь осторожен, а то Снег опять вычтет у нас 150 баллов. У меня есть мантия-невидимка, она мне по наследству досталась. Удачи, Гарри. Знаете, о чем я говорю? Решайте, на чьей вы стороне. Опять кто-то из учеников шатается по школе ночью. Считайте, что сегодня вам повезло, Квирл. Тут определенно кто-то есть. Вы никого не видите? Тут никого нет. Скорее всего, кошка смотрителя Филча снова мышей ловит. Странное зеркало. Мама? Папа? Это вы? Но как же это может быть? Итак, ты, как и сотни других, обнаружил источник наслаждения, скрытый в зеркале Ейналеш. Надеюсь, ты понял, что оно показывает? Мою семью. Оно показывает наши самые сокровенные желания. Сейчас тебе лучше вернуться обратно в гостиную. Думаю, зеркало не оставит тебя в покое. Поэтому возьми это. Что это? Это ключ. Зеркало имеет еще один секрет. Оно не может вернуть наших близких, но может... Впрочем, давай мы с тобой об этом завтра поговорим. Сэр, профессор Дамблдор, простите, а что вы видите в этом зеркале? Я вижу себя, держащего в руке пару толсто-шерстяных носков. Люди почему-то дарят мне только книги. Иди спать. Городов, все
сердце дождя. Выбор смерти на свой риск и страх. Битва за жизнь и жизнь ради, все в наших руках.